Всем привет! Хочу поделиться своим решением проблемы скрипа педали сцепления на автомобиле L200. У меня он 2007 года, но модельный ряд, как я понял, в некоторых источниках указывается с 2005 года. Возможно, подобная проблема присуща другим годам выпуска этого автомобиля, да и не только этого автомобиля. Я пересмотрел кучу роликов, где люди предлагают разные совершенно способы решения. Да, возможно, они кому-то помогали, но мне они не помогли. В моем случае я многократно смазывал сам кронштейн педали, сцепление спреем, силиконом, ВДшкой, чем только не смазывал, литолом, ничего не помогало. Грешил на вот эти детали, на вот эту скобку, на вот эти втулки. Даже снял размеры втулки, хотел ее переделать, потому что мне казалось, что она какая-то маленькая в оригинале. Хотел ее выточить у токаря. Много всяких решений, но они мне не помогали, и я так мучился, не знаю, на года 4-3. Потом я решил для исключения всех остальных факторов, во-первых, коврик у меня в машине резиновый, и я его застелил тряпочным ковриком, для того, чтобы обувь при чистом вымытом автомобиле не скрипела. Потом резиновую накладку я обмотал тканью, резиновую накладку педали, потому что она тоже дает скрип. Таким образом, я пытался исключить все скрипы. Также я заметил, что когда нажимаешь на педаль, и если ты немножко в бок нажимаешь, вроде как скрип меньше, либо вообще его не было. Потом я... кстати, вот да, это такой скорый чертеж в гараже этой втулки, которую я хотел перетачивать, но она мне не пригодилась. А это код скобки вот этой, которой я думал тоже, что из-за ней проблемы, но на самом деле нет. В итоге оказалось решение банально, просто, но до него надо было дойти, наверное, должны были какие-то все звезды сойтись. Немножко расскажу, что нужно учесть. Вот этот кронштейн, да и не только на других автомобилях я тоже сталкивался. Со временем он на местах гиба начинает лопаться. Ну, видимо, сказывается натяжение металла. Если у вас кронштейн будет с трещинами, берете электрод и провариваете его, просто чтобы он не скрипел на трещинах. Также экран, к которому крепится вот этот кронштейн, ну, то есть часть кузова, бывает тоже лопнутый, но желательно его заварить. Если обратите внимание, здесь видите, видно какие-то шайбы. И здесь шайбы. На самом деле там шайбы сделаны из медной сетки. И также я с большой долей вероятности считаю, что внутри стоит втулка с такой же медной сетки. Оказалось, проблема была в том, что от времени вот эти шайбы и втулка внутри, они просто истерлись. А решение было таким, что вот в этом месте здесь сейчас лупа, я просверлил отверстие, вроде там порядка 6 мм, но это не суть важно. Я даже хотел туда тавотницу было дело вкрутить, нарезать резьбу, но поленился. Потом я при помощи насоса задул туда смазку, которая разошлась между вот этой всей втулкой и осью, которая там находится внутри, и она заклепана, она неразборная. Если кому-то захочется, ну да, наверное, можно ось сточить, заменить, там переклепать, заменить этот медный материал, но мне было лень. В итоге я задул сюда смазку, и проблема просто ушла раз и навсегда. Я сэкономил кучу нервов потом. Причем я понял, что педаль, которую я обмотал тканью, на самом деле, да, она тоже скрипит. В итоге, по идее, коврики, ну, чтобы не скрипели, лучше заменить на, допустим, Эва. Но в тех условиях, которые я эксплуатирую, для меня подходят больше всего именно резиновые. Надеюсь, кому-то мой совет поможет сэкономить время и нервы. Всем пока, до скорой встречи.